В прошлой серии. Сейчас я тебя вышвырну отсюда! Ля ты, крыса! Ты чего думаешь? Ты сильнее всех? Там, похоже, моя мама с работы пришла. Иди отсюда, женщина! Сейчас я тебе покажу женщину! Слышь, развяжи меня по-братски. Я уйду отсюда. Ты мне не брат. У меня нет братьев-бомжей. Посидишь недельку тут. Подумаешь над своим поведением. Да я уже подумал. Отпусти, пожалуйста. Нет. Алло, здоров, Алексеич. На рыбалку? Ну, поехали, только на твоей машине. А то у меня новая иномарка, сам знаешь. На своей не хочу. Ну давай. Я выхожу. Сынок! Что, пап? Мамы дома нет? Я тоже ухожу. Сиди в комнате, за бомжом следи. А зачем за ним следить? Чтобы он не развязался и не убежал. А, ну это легко. Я лучший следильщик за бомжами. Все, я ушел. Ну что, бомжарка-лошарка, я могу тебя обзывать, и мне ничего не будет. Обзывай, обзывай. Бомж Олег, тупой чебурек. Еще что скажешь? Бомж Олег, говняный человек. Еще давай. Ну и еще, самое главное, бомжа Олега переехала телега. Ну все, иди сюда. А знаешь, то, что я на тебя обзывался, это шутка была. А, ну сейчас мой кулак тоже над тобой пошутит. Ну как тебе шутка? О, телефончик забираю. Ключи от машины. Машина тоже пригодится. Братик, ты дома? Братик? Братик, что с тобой случилось? Меня, по-моему, бомж вырубил. Блин, жалко. Тебе меня жалко? Да нет, жалко, что меня здесь не было. Я бы хотел посмотреть, как тебя бомж вырубил. Братик, этот бомж мой телефон украл. Это неудивительно. А еще, тут батины ключи от машины лежали на диване. Он что? Машину твоего бати забрал? Да, еще погода. Алексеич, вот я так и знал, что твой драндулет сломается. Ну бывает, сейчас починю. Вот моя бы новая иномарка никогда не сломалась. А чё ж ты тогда на ней не поехал? Да жалко её как-то по таким дорогам ездить. Она же новая. О, Алексеич, смотри, такая же машина, как у меня. Какой-то дурак сейчас раздолбает ее по таким дорогам. Подожди, так это же моя машина. Точно твоя. Как тут включается? А. Короче, твоя машина теперь у меня. Что на это скажешь? А?
Как он мог уйти? Не знаю, пап. Ногами. Подпишись за братиков. За батю комментарий напиши. За Борьку лайк и колокольчик. Если ты не пончик. Если ты не пончик, подпишись. Если ты не пончик, лайк поставь.